Deixa eu só voltar aqui pra gente iniciar. Rapaziada, como era viver na União Soviética? Entrevista com meu tio. Pô, interessante isso aqui. Vamos dar os créditos aqui ao canal. Canal Catarina Carioca. Provavelmente é uma das russas, né, que tá aqui no Brasil. Eu não conheço nada do canal. Vamos dar uma reagida aqui pra gente falar. Galera, se você tá assistindo esse vídeo aí depois da live, a banda Redefine está ensaiando aqui do lado, então provavelmente você vai escutar músicas do Slipknot, System of a Down, alguma coisa nesse sentido. Kurt, vou escolher da União Soviética agora. Então não tô muito com cabeça pra falar de Xuxa, não. Eu não tô sabendo nada do que tá rolando. Depois a gente fala da Xuxa. Vamos falar da União Советская. Vamos lá. Было бесплатным образование, медицинское обслуживание. Формировался психотип советского человека. Я скучаю по-хорошему, ведь религия не поощрялась. Isso aí é o famoso... Já tá dando highlights do vídeo, né? Ele fala aí de religião não é incentivada, todo mundo tinha uma... né? Ninguém passava fome. É o puro suco do socialismo, né? Не поощрял. Добрее, человечнее, душевнее были. После войны приходилось голодать? Я не хочу возвращаться в то время. То есть обычная рабочая семья могла позволить себе квартиру, иметь машину? Я был горд, что я живу в Советском Союзе. Это обязан работать. Cara, interessante isso aqui. Eu lembro de um jogo, eu não lembro agora, acho que foi rugby. A seleção da Rússia foi jogar uma partida de rugby. E aí eles erraram e tocaram o hino da União Soviética. Porra, mano. Tinha que ver os caras cantando, era um negócio de maluco. Бардак был. Это был бардак, это был ужас. Если бы вот нет, я не знаю, к чему бы мы пришли. Или говорилось, Бразилия для нас это веселая страна. Вот мы. Maneiro, hein? Sanfoneira. Ô, coroa rasgando. Um sério do vídeo para vocês sobre a União Soviética. Estou aqui com meu tio, Leonidas. Opa, seu Léo. Eu vou entrevistar ele, ele vai falar para vocês muito sobre vida na União Soviética, fatos sobre a infância dele. A gente vai saber muita coisa interessante da vida real, da pessoa real que viveu esse tempo. Здравствуйте, я вас поприветствую. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, сколько вам лет и вообще немножко просто про ваше детство и вообще про ваш путь. Я послевоенный ребенок. Porra, não falou a idade dele. Родился через 3 года после окончания Великой Отечественной или Второй мировой войны. Послевоенное детство, бедное детство, но счастливое. Счастливое потому, что у меня были папа и мама. Они все дети могли похвастать этим. После войны много мужчин погибло, и дети росли без отцов. Жили мы небогато. Мой папа был учитель, мама моя была медицинский работник. Я родился в городе Челябинск. Через полгода мы переехали в Усть-Катав. Тогда никто не знал, что это такое за город. Оказывается, это город знаменитый. Здесь вагоностроительный завод уже тогда был. Caralho, lá o sistema de bonde, mano, maneirinho. И выпускали трамвайные вагоны по всему Советскому Союзу. Жили мы в школе. Папа был учитель, и нам в одном из классов отвели 2 комнаты, где мы жили. И вот мое детство до 7 лет так и проходило в школе. И это была счастливая пора. Жили небогато мы. Тогда богато мало кто жил, наверное. А вот после Era distribuído, né? войны приходилось голодать? Были такие трудности? Нет, Не было нет. такого, Пища была простая, но голода не было. Всегда все было, Да, всегда все было. Ну, то есть свое детство вы можете назвать счастливым? Да, однозначно. Несмотря на Счастливым. все трудности, несмотря на все... Я был очень любознательный. Где-то годам к 6 уже научился читать. Вот видишь, у меня кругом книги. Там Да, это до сих пор я читаю книги за поем. Mano, esse é livro de quase 100 anos atrás, né? Pelo menos 70 anos. Que loucura isso. А вот образование какое было Образование. Было бесплатным образование. Было бесплатное медицинское Медицинское обслуживание. обслуживание, все Медицинское обслуживание было, да. Квартиры были бесплатные. Ведь мы жили вот в этой школе рабочей молодежи, потом снимали частное жилье в частном домике. Это как бы окраина города, полностью частный сектор. Там люди жили с коровами, с овцами, с поросятами, держали свое хозяйство. У нас была коза Маша. Мама очень чистоплотный человек.
Козочку эту содержала в идеальном порядке, у нас было молочко. А поскольку рядом была железная дорога, это тоже развлечение для мальчишек. Мы брали эти гвозди, клали их на рельсы, железнодорожный состав проезжал, и эти гвозди расплющивались, и получался ножичек. И мы играли в ножички. E как только я pошел... Pô, eu já fiz isso com pedra, mano. Uma vez eu botei uma pedra em cima do trem da MRS lá em Itaguaí. Aí deixei lá. Aí falei, ih, mano, o trem vai... Um moleque idiota, né? O trem vai descarrilhar, eu vou botar a pedra ali, mano. A pedra virou uma poeira, assim. O trem passou por cima da pedra, virou uma poeira, muito louco. Шел в школу, я уже умел читать, и такое богатство открылось передо мной, библиотека. Я помню первую книгу. Я выбрал самую толстую книгу, русские народные сказки. Бумага толстая такая, прямо как пергамент. Такие красивые картинки. И я вот с таким вожделением шел домой, у меня ранец был. Думал, сейчас я пойду домой. Cara, tu vê que ele, olha, a expressão dele é uma expressão de satisfação de estar contando esse período, né? Muito legal isso, olha lá. E você vê que o russo, ele é uma pessoa, por regra, a cultura do homem russo é de expressão fechada. E ele, você vê ali ele lembrando com muita nostalgia. С таким вожделением шел домой, у меня ранец был. Думал, сейчас я приду домой, залезу на печку, там была русская печь, и горела лампочка на потолке, прямо как раз практически над печкой. И это такие счастливые часы, тепло, и я эту книгу читаю. И когда я пошел в 5 класс уже, нам dали бесплатно квартиру. E, наконец, мы получили... Na União Soviética tinha disso, né? É o que está acontecendo na China também, né? A China, ela está combatendo a especulação imobiliária. Pelo que eu sei, eu não conheço muito, mas o pouco que eu pesquisei, parece que a especulação imobiliária da China ela começou através das incorporadoras. A maior delas era aquela empresa Evergrande, era uma construtora. E aí, do nada, o governo chinês entendeu que aquilo ali era um mal à população. Porque, primeiro, que as pessoas ganhavam dinheiro muito dinheiro em cima disso. E segundo, que muitas pessoas estavam ficando sem casa, né? Sem moradia. E é um direito básico de qualquer cidadão, né? E aí a China acabou com a especulação imobiliária, né? Ou tenta acabar, né? A gente fala que acabou, é meio complicado. Mas é um problema que eles estão ali combatendo com seriedade. Tanto é que o campeonato chinês de futebol, ele era muito patrocinado por essas incorporadoras e simplesmente acabou. Não existe mais futebol na China. Quem fomentava, acabou. Não tem mais esse tipo de negócio. Muito interessante. Свое жилье. Бесплатно полностью. Бесплатно полностью. Тогда, по-моему, бесплатно. Квартира была трехкомнатная, поэтому там 2 семьи жили. А вот в школе какие-то требования особые были к ученикам того времени? Что нужно было, чтобы быть по-настоящему хорошим учеником в школе? Вот поскольку система образования Советского Союза, тогда же у нас партия, во-первых, система была политизированная. Все дети не могли быть вне политики. И это воспринималось как норма. Детский сад, там уже, понимаешь, система общественного самосознания прививала. Коллективизм, то есть мы должны были социализироваться уже. Cara, isso é uma coisa que falta muito no Brasil e está cada vez menos implantado. É o senso de coletividade, né? As pessoas não estão mais vivendo no coletivo. Добро и зло мы уже четко знали, что хорошо, что плохо. Формировался психотип советского человека. Мы учили устав пионера. И вот этот алый галстук. Те дети, которые были побогаче, у них галстуки шелковые были. Они не выгорали, они пламенели. А мы, которые победнее, мы все-таки были поскромнее. У меня был простой сатиновый. Он быстро выгорал, быстро мялся. И я его каждое утро гладил утюгом, чтобы он нарядный был. Потом нас принимали в комсомол. Комсомол – это уже младший брат коммуниста. Это уже высокая сознательность. А juventude do partido. Могли не принять. Если ты хулиган какой-то был. Нужно было доказать, что ты достоин. Нужно было доказать. Во-первых, ты хорошо учишься. Я, поскольку очень хорошо рисовал стенгазету. Практически 99% принимали все. Если ты не комсомолец, ты изгой. А вот религия вообще, как вот в советское время действительно Религия была не поощрялась. Не поощрялась. Практически моя семья были атеисты. Говорит, религиозные люди – это были
были старые люди в основном. Пожилые в основном. Пожилые в основном, бабушки. А Нет. вот церковные праздники, Пасха, Рождество, тоже практически Нет, никак не было внимания, нет. да? Вот эти люди, которые истинно верили в Бога, они праздновали втихую. То есть это не пресекалось, но и не поощрялось государством. Вообще, вот сейчас, если рассуждать, столько времени прошло, скучаете ли вы по тому времени, по Советскому Союзу? Я скучаю по-хорошему. Ведь дело в том, что память, она штука такая, Она романтизирует. она избирательна. Все плохое как-то уходит куда-то, а хорошего много помнится. Помнится из хорошего, что люди были, вот, если sравнивать с современными людьми, они были добрее e участливее, потому Cara, что... eu tenho muita impressão disso. As pessoas eram muito mais bondosas, cara. Eu perdi minha avó recentemente, tem um mês. Eu lembro muito da minha avó. Pegava crianças da rua, assim, né, que estavam alheias na rua. E ela parava, assim, na porta da casa dela e distribuía prato de comida para cada uma delas, cara. E eu não tô falando de 2, 3, não. Era papo de 5, 10 crianças. E você via aquilo ali, você via o senso de bondade. E hoje não tem mais isso, cara. Hoje as pessoas só praticam bondade em troca de like. Não que isso seja ruim, mas não é algo orgânico, né? Não é algo realmente 100% verdadeiro. Sempre tem um interesse ali. E esse exemplo da minha avó, eu sempre vejo isso. Porque era uma coisa que ela fazia realmente de coração. Era algo que ela sentia a necessidade que tinha que ser feito e não queria falar e mostrar aquilo ali para ninguém. Só acho isso muito importante. Прошли такие испытания, в одиночку выжить было нельзя. Люди должны были, просто вынуждены были помогать друг другу. И вот это долгое время сохранялось, потом постепенно это все уходило. Добрее, человечнее, душевнее были. Это осталось. Потом проще было, мало было соблазнов, довольствовались малым. Телевизор мог купить себе, позволить богатый человек. И вот у нас по соседству покупает телевизор. И вся улица знала. Телевизор везут со станции. Pô, esse é um clássico. Мальчишки, навстречу им. И вот галдим, бежим. Нам телевизор везут, нам телевизор. Всем понимали, что все будут смотреть. Не один пользоваться, а многие, Да. И вот этот телевизор, они его выставляли в окно. Люди вечером приходили со стульями, со скамейками. Cinema. Семечки эти, орешки и смотрели все подряд, пока уже луна не взойдет. А вот если сравнить сейчас, ты идешь в магазин, у тебя все доступно. И если сравнить с тем временем. Понимаешь, вот Валя говорит, я не хочу, жена моя Валя, я не хочу возвращаться в то время. Потому что для меня было унизительно, что я уже образованный человек, и какая-то там малограмотная продавщица просить, заискивающе глядеть в глаза, что вот завтра выбросит халву, завтра выбросит сыр, завтра выбросит что-то. Будет, да? Да, будет, но мало. Значит, надо ухватить. Это было унизительно. Мы питались простой пищей. Масло сливочное было, мясо мы кушали, привозили арбузы по 15 копеек, дыни по 30 копеек, молоко в бидончиках, приезжали эти бочки, молоко в бидончик наберешь. При мизерных зарплатах было доступно. А если вот сейчас уже проанализировать, какие обещания, то есть партия, власть вам давала, и какие из них вот не оправдались, то есть какие ничего не оправдались обманом? Ничего. То есть что-то же вам вот внушали в изначальной идеологии? Внушали, что будет все, надо потерпеть. Да. И в ничего итоге не оправдалось. Ничего не оправдалось. Но я уже закончил институт, я работал инженером. Валя тоже закончила институт. Она работала учителем, она работала директором школы. У нас уже были деньги. Мы уже могли купить машину, с помощью родителей, конечно. У нас уже была квартира. То есть обычная рабочая семья могла позволить себе квартиру иметь, машину, да? То есть Да, вот. Как только я закончил институт, такая тема появилась. Строй. Cara, é muito louco isso, né? A vida, claramente, era uma vida muito simples. Mas era uma vida que tava ali, amigo. Ela existia, tava ok, você comia, bebia, tinha uma casa, tinha um teto. E era uma vida simples. Hoje você tem a possibilidade de ter uma vida muito luxuosa. E uma vida enfim, de ostentação, né? Ou coisa que o valha. Só que, muitas das vezes, você fica preso a um banco, uma instituição financeira, um agiota.
É alguma coisa nesse sentido. Eu acho muito louco isso. Квартиру по способам. Сами люди-строители Сами строители объединяются и набирали строителей. Я с высшим образованием инженер. На 3 года заключал контракт со строительной организацией. Работал простым плотником штолером. Caralho. Я должен был отработать 3 года. И вот весь этот центр, все вот эти хрущевки и весь микрорайон построен вот такими людьми. Ну, я где-то через год получал квартиру. Во что вы верили в этот момент? Что вот тогда начнет свою жизнь лучше? А или ты как, знаешь, или Катя, я наоборот? тебе скажу, в силу, наверное, своей молодости, что ли, когда ты молодой, особо не запариваешься, что там в будущем будет. Жили настоящим. 80-е были хорошие годы. Sim. Завод у нас очень хорошо в экономическом плане выглядел. Вот смотри, я еще занимался параллельно музыкой. Вот видишь, Да, музыка. музыка – это мое Маленько. второе призвание. Pô, ele toca pra cacete, tá? Qual é a marca da sanfona? Ah, tá. Achei que fosse Maquita que tivesse escrito ali. Tirou onda, mano. Sanfona não, acordeon. Porra, muito bem Долго batido. колебался, быть ли мне инженером или музыкантом. Но мои родители сказали, что музыка тебя не прокормит. Aí, rapaziada, Творчество pega a это дело visão такое. aí. Там либо надо очень высоко быть, Гением, либо, да. либо серость души. тебе не принесет ни Verdade. успеха, ни удовлетворения. Поэтому музыкой занимайся в свободное время, учись на инженера. И вот, в городе у нас был очень хороший большой эстрадный оркестр. 5 саксофонов, И 4 маленький. трубы, 4 тромбона, барабаны, 2 электрогитары, фортепиано, ударный инструмент. В 1980 году был такой профессиональный Сочи. конкурс в Сочи. Он ежегодный был. Назывался «Конкурс эстрадной песни». Мы не профессиональный коллектив. Мы все люди рабочие. У нас в оркестре играли и врачи были, и Любители, инженеры, то есть и простые Легал, рабочие, да. и учителя были. Настолько достойно мы играли, что нас от завод оплатил нам самолет туда и сюда, проживание в гостинице в течение... Cara, eu trabalhei numa fábrica, né? E a fábrica, o ambiente fabril, ele tem um pouco dessa filosofia, sabia? De abraçar o funcionário como se fosse um filho. Eu lembro que na fábrica que eu trabalhei tinha uma médica assistencialista. Eu tinha plano de saúde e tal, né? Que a gente acompanhava, eu podia marcar a consulta para onde eu quisesse, atendimento de emergência, se caso acontecesse. Mas dentro da fábrica que eu trabalhava, tinha uma médica assistencialista. Eu podia ligar para o ramal lá da área de saúde, né? Da saúde ocupacional. E eu agendava um horário com minha médica. Olha, doutora, aqui saiu o resultado do meu exame e tal. Coisa que você demora, porra, meses até para poder marcar uma consulta. Ali eu tinha basicamente o tempo e a hora que eu quisesse. No meio do meu expediente eu pedia, vou ali no ambulatório rapidinho que eu vou me consultar. É assim, cara, isso é muito louco, né? 2 недель. Это Ничего большие себе, деньги. Сочи. И мы съездили туда, мы там выступили, мы купались в Черном море, мы питались очень хорошо. И все это завод нам оплатил. Я это к чему говорю, что вот это 80-й год, это картинка вот экономического состояния страны. Маленькая картинка. То есть неплохо все было. Не так уж плохо. Ты понимаешь, Катя, повалило все в 90-е. Когда вот этот раздрай E пошел, fudeu. вот эти все республики захотели самостоятельно. Как-то Вот вот есте- на вашей... Cara, a verdade é o seguinte, infelizmente os anos 90, qualquer país que não fosse a Europa e os Estados Unidos, qualquer que não fosse dessa região ali, a Europa e a América do Norte, vamos dizer assim, foram países que sofreram muito, porque eles sofreram com a falsa ilusão do neoliberalismo, né? Agora tem McDonald's, agora tem MTV, agora tem TV a cabo para todo mundo assistir, né? As marcas de roupa chegando, e aquilo ali nada mais nada menos do que foi uma grande ilusão, uma forma de se ganhar dinheiro, explorar mais dessas regiões e fazer propaganda, né? Na verdade, isso aí, o grande final disso tudo foi uma grande propaganda. Aqui no Brasil a gente sofreu nisso, né? Com a questão das privatizações.
Eu tava lembrando disso hoje. Cara, pessoal, a gente tinha apagão, irmão. A gente tinha governo FHC, a gente teve racionamento de energia, meu. 1999, meu avô, meu falecido avô e meu pai chegavam com a gente lá para conversar, porque eles chegavam com a conta de luz e falavam, a gente tem que racionar a energia, senão vai dar problema. Então assim, porra, mano, isso é um absurdo, isso não tem o menor cabimento nos dias de hoje, e isso se deu por conta de situações como essa, né? Eu acredito que na Rússia, então, deveria ter sido uma situação pior ainda, porque você acaba com um formato, que foi a União Soviética, e você vem com uma transição extremamente corrupta, quem conhece a história sabe, com situações de pessoas que viraram bilionárias e pessoas que entraram na mais gigante sarjeta, né? Жизнь отразилась, эта перестройка, вот поменялась? Конечно, отразилась. Вот я по самоощущению, когда был Советский Союз, я был горд, что я живу в Советском Союзе. Это большая страна. Вот у нас 15 союзных республик. Я, честно говоря, относился к ним как к своим, как к братьям. У меня не было какого-то что я понимал, что я могу поехать, в туристическую поездку в любую страну. Все республики были дружны? Дружны. Вы были где-то? Да, мы были, конечно, мы ездили. Насколько это оправдано было, мое чувство, я не знаю, что чувствовали вот в этих республиках по отношению ко мне. Но я именно братские чувства. Я ощущал напряженности какой-то. Может быть, это было показное, потому что все равно это дело было как бы под крышей правительства. Ну, то есть все равно Россия как бы себя чувствовала более привилегированной, чем эти братские республики. Да. То есть Россия все равно оставалась. Мы старший брат. А вы A Rússia realmente, na União Soviética, ela tinha mais prestígio mesmo. Вы рядом. И я вот сейчас уже, по прошествии времени, я понимаю, что они это дело тоже ощущали. Чувствовали, да? Чувствовали. И подтверждение тому, что когда только Союз-то рассыпался, как моментально все разбежались. Не захотели они. Не особо не было там такого движения, допустим, что «а мы не хотим, мы хотим быть с вами вместе». Сейчас, может быть, где-то это культивируется, но я думаю, уже возврата к прошлому нет. Но уровень жизни был плюс-минус одинаковый, да? В этих нет, милая моя. Уровень жизни, я тебе скажу, в союзных республиках был выше, чем в России. А выше был почему? Потому что вот это братство, оно искусственно поддерживает. Союз помогал специально, чтобы держать. Помогал. Ну, будем говорить, грубо скажем, подкармливал. Мы здесь, не голодали, но жили скромно. Что когда к каким-то праздникам, к Новому году, мандарины. У нас тут это не было. Нужно, вот когда кто-то едет в командировку, записки писали, мне столько-то, везли мандарины, шоколад. И когда мы приехали в Украину, батюшки, это вот ты знаешь, когда я поехал в 2004 году в Германии, вот это тоже я испытал. Когда я прихожу в магазин, раздолье, чего только нет. Одеться можно, обувь можно купить. И вот мы как туристы, было даже стыдно. Вот культ образования, это вы уже сказали, то есть страна должна быть грамотной, неграмотных людей не было. Нет, страна была грамотной. А отношение к труду, то есть действительно было вот наказание за тунеядство, то есть если ты не работал? Да. За это отправляли на химию или куда-то. Многий западный мир, он наоборот сейчас дает людям пособие, чтобы вот они сидели какие-то, там получали деньги за то, что в Советском Союзе, то есть работать должны были все. Должны были все, и понимаешь, отношение к безработным. У нас было тоже. Как это так, не работать? Это у нас уже выработалось. Основной закон Советского Союза — это Конституция. Ты имеешь право на работу, на медицинское обслуживание, на образование. Право и muito louco isso, né, cara? Você lê a Constituição Federal do Brasil de 1988, você pega lá o artigo 7º, que são direitos fundamentais do trabalhador, e aí ele fala que o salário tem que ser para poder bancar alimentação, moradia, vestuário e tal. E você vê que aquilo ali nada mais nada menos que uma grande carta de intenções e que aquilo ali na prática não vai se reproduzir, né? Então é muito complicado isso, porque você já falha como nação a partir dessa premissa. E na Rússia, na União Soviética, né, no caso, você não vê, você via que essa questão constitucional, ela tinha um prestígio mais
era algo que era levado mais a sério, né, vamos dizer assim. Обязанность. Ты обязан работать. Что следует делать, чтобы дожить до почтенного возраста, сохранить мудрость, образованность, силу воли и ясность ума? Вот какой секрет? Для меня секрет просто в деятельности. Это не обязательно работа как таковая должна быть, но серое вещество должно находиться в движении. Ты должен либо читать, ты должен постигать что-то новое, язык учить. Да, Господи, что угодно. Должен что-то новое постигать в любой сфере. Потому что это вот секрет долголетия, это не я открыл. Общение обязательно, общение, движение, что-то новое, куда-то поехать, что-то увидеть, понимаешь? Развиваться, не застаиваться на месте. Принимать людей, допустим, с иными взглядами, такими, какие они есть. Могла бы быть такая ситуация, что Советский Союз не распался бы и продолжил свое существование, или вот он был обречен? Советский Союз — это империя была. Это была империя. А все империи, как мы знаем, если ты историю хорошо помнишь, они все крах теряли. Они имели развитие. Слишком сложно поддерживать длительное время. Да. Вот смотри, Римская империя, золотые дворцы, у них были водопроводы, вот все было у них. Это даже португальская вот эта колония. Да. Но все равно, по-видимому, они обрели. E a gente está vendo a queda de mais um império aí, né? Quer queira, quer não. Economicamente, os Estados Unidos não é mais o que era antes. Советский Союз был обречен. Много противоречий было. Вроде бы партия, понимаешь, это светоч, как бы нам декларировалось. Партия — это все. Ленин, партия, вот это все политизировано настолько было. Но я видел, сколько много в этом фальши. Для меня, поскольку вот у меня родители были очень честные люди, то есть честность — это на первом месте. А я видел, как вот эта партийная номенклатура лапшу нам на уши вешает, как мы должны жить. А сами живут по-другому. То есть номенклатура, она имеет все. Isso acontece em qualquer lugar. Не могу этого иметь. Я думаю, ну как же так? Ведь вот когда революция свершилась, вот тот же Владимир Ильич Ленин, вот эти истые коммунисты, они делили с народом все невзгоды. Ленин пил чай с морковкой, заваривал, сахар. O respeito vem de cima, né? O exemplo vem de cima, na verdade. Не было. Потому что он знал, что у рабочего тоже в этом нет. А потом это все извратилось. Понимаешь, вот эти противоречия, люди тоже это видели. И это разрывало страну. Войну вы уже не застали, вы Нет, родились конечно. после. А вот перестройку застали 90-е. Какими вот они Это были эти годы? бардак был. Это был бардак, это был Mas ужас. já é, Boris e Elsin. Вот они Это были эти годы. бардак был. Это был бардак, это был... Boris Yeltsin, pra quem não sabe, foi o primeiro presidente da... Primeiro não, mas o mais representativo da Rússia pós-União Soviética, né? Depois dele veio o Putin, aí veio com realmente uma outra visão, uma visão extremamente nacionalista, né? E é outra parada, né? O Putin foi da KGB, enfim, era outra situação. Mas essa época aí foi uma época muito difícil para a Rússia, acredito eu, porque foi a época da Rússia entreguista, né? Foi a abertura do país e é uma época que eles abriram tudo, entregaram tudo. Был ужас. Это был ужас. Нам зарплаты не платили. Продукты все исчезли. На заводе, значит, нам продукты давали карточки, карточная система. То есть люди курящие, они шли с целлофановыми пакетами, им поштучно сигареты наваливали. Вот. Молоко, значит, разводили водой, оно синее было. Мясо продавали. Не знаю, какие-то жилы там. Ну, вот это был голод. Потому что фермерское хозяйство было еще не отлажено. А колхозы все тут же рассыпались, посыпались. Криминал пошел, воровство. Ну, Isso aí já foi anos 90, né? Aí já não era mais União Soviética. хаос был. Поэтому вот когда сейчас говорят, вот сейчас путинизм, вот это все, Путин Он все такой... равно поднял страну. Ну, конечно, ну просто надо вспомнить, что было и что есть. Если бы вот нет, я не знаю, к чему бы мы пришли. Мы бы пришли к гражданской войне. Если бы не взяли власть, ну, Путин Да, не и пришел она к была власти. уже на носу. Ведь мы жили хорошо в 2000-е годы, начало нулевых. Было Да, очень конечно, хорошо. Были лучшие Мы в годы. Германию поехали спокойно и с ними подружили. Сейчас, конечно, вот это настолько обострилось. Для современной нашей сейчас России Советский Союз какое оставил наследие? Наследие? Да. О, мы на этом наследии живем. До сих пор, да? Конечно, конечно. Заводы, образование. Это гигантское наследие Советский Союз. Ну, Потому что основополагающее образование все равно. Медицина. А Бразилия... E digo, eu vou aproveitar e vou adicionar mais uma informação. Ele falou da medicina e da educação.
eu vou colocar aí a engenharia russa, amigo. A engenharia russa. Eu não sou engenheiro, mas o pouco que eu conheço dessa área, o engenheiro russo ele é respeitado no mundo inteiro. Isso com certeza tem base na União Soviética. Haja visto aí, daqui a pouco a gente vai reagir isso, mais pra frente. Foi lançado o novo modelo da Lada, né? O remake da Lada. Porra, carro muito maneiro, mano. В Советском Союзе что было известно? Вообще, какие отношения были установлены? В Бразилии. Что-то говорилось, Бразилия не слышалось? для нас это веселая страна с неунывающими людьми, которые живут бедно, но духом не падают. Правда. И у меня такое ощущение, да. Футбол, наверное, был, да? Ну, футбол, конечно, это стопроцентно. Футбол это номер один. Но самое главное, что, насколько вот я знаю, что это действительно неунывающие люди. Живут вот, что есть, тем они и рады. Идут на пляж, и у них для этого все условия есть. Это теплая страна. Там не нужно думать, что придет зима. Нужно дровами запастись, нужно теплой одеждой, нужно еды запасаться. Вот как-то так. Очень хорошие отношения вот у нас к Бразилии. И вообще, и не только к Бразилии, к странам Латинской Америки. Куба, Бразилия, Аргентина. Потому что люди эти... Да, Венесуэла, эти люди были всегда угнетаемы, это же были колонии. Опять же, их так угнетали, а нам всегда преподносили исторически, что мы должны любить, жалеть рабов. Но на самом деле, потому что исторические факты настолько были чудовищные, такая жестокость. A União Soviética fazia referências às pessoas que foram escravizadas, né? Tem panfletos. Os negros, né, o movimento negro, a União Soviética apoiava isso. За счет этих благодатных стран, где все есть, растет, вот эта Англия, все эти колонии, они так нажились. Так Португалия, они так нажились. Они так свое общество смогли построить. За счет этих людей. А люди все равно выжили и живут, и не плачут. И пример тем самым подают и нам, что не нойте, жить-то надо, жить одна, жить ее проживать надо. Хорошо и весело. Спасибо большое. Да ладно. За ваше Патрия либертат, я сказал. Это у кубинцев лозунг был. Патрия либертат. Caralho, mandou, mano. Viva a liberdade. Viva a liberdade. Mano, Corona. Ele quer mandar a fazenda do seu amigo. Говори по-своему. Obrigada. Porra, maneirinha a casa, hein? É a entrada na dacha dele, olha que beleza. Porra, jardinagem impecável, mano. Casinha. Fez tudo por conta própria. Pô, tudo reciclável, ela muito maneiro, mano. Relógio. Daqui é tudo bonitinho. Вот где. Ты посмотри. Porra, maneirinho, mano. Ela, rosa branca. Coisa linda, Rosa gente. branca linda, cara. Cachorrinho. Esse cachorro é bom. Nossa, очень красиво. Хозяина нет, да покажи тоже. É o dono. Pô, muito maneiro a casa do coroa, hein? Olha que beleza. É tudo reciclável, mano. Вы сами все это, да, делали? Сам все делал. Pô, vou falar um negócio pra você. Jardinagem é um dom, sabia? O cara que domina essa arte é uma parada muito interessante, cara. Да. Пойдем туда, там кукольный театр у них. Они любят, проходи. Вон. А, да нет, спасибо. Я пошутил насчет. Проходи, Ele fez aqui Из balanço Бразилии гости приехали. pra aproveitar. Очень красиво у вас, молодцы. Вас теперь покажут в Бразилии по телевизору. Maneirinho, Вот. mas... Очень классно, да, красиво. Любит это дело. Ага. Здорово, молодцы. Ну все, давайте, до свидания. Pô, valeu, rapaziada. Tamo junto. Já tá mais Ele bagunçado fez de um esse pouquinho. lugar pra gente descansar, tomar chá aqui na rua, olha aqui na frente fala da tu. casa dele. Comeu um pãozinho de queijo aí, ó. Porra, aquele Guaracamp. Tá maluco com a paisagemzinha dessa. O ruim é que dá mosquito pra caralho, né? Ah, porra, que lugar bonitinho, mano. Esse sítio dele, дача. Muito bonitinho, очень красиво. Да, вот так вы все лето проводите, да? Всю жизнь. Muito bonito. Pessoal, estou aqui na dacha deles. A gente está tomando chá juntos e queria perguntar a vocês a opinião de vocês sobre ele.
sobre coisas que ele falou, sobre a vida dele, que ele compartilhou com a gente. Muito maneiro. Muito importante saber a opinião de vocês, e vou falar pra ele o que vocês vão escrever pra mim. Ele também tem muito interesse, e queria falar pra vocês que isso não é o último vídeo. Eu já prometi pra vocês que eu vou gravar 2 ou 3 vídeos nesse tema, porque eu tenho dois tios que vai querem pegar contar outras sobre visões, sua vida e responder perguntas de vocês. Maneiro. E se vocês têm interesse nesse tema, vocês podem escrever aqui nesse vídeo perguntas e eu vou perguntar nos próximos vídeos. Se vocês gostam desse estilo de vídeo, se vocês têm interesse de assistir, por favor, me apoie pra eu saber. Deixa o like pro YouTube divulgar esse vídeo para mais pessoas. Chama a sanfona! Brabo, coroa é brabo, mano. Muito maneiro, mano. Muito maneiro. Minha filha, seu tio é incrível. Ser humano é incrível. Спасибо. Спасибо! Это жирная точка будет. Да. Изюминка на торте. Isso é o nosso final desse vídeo. Tão legal, tão criativo, tão de coração. Obrigada pelo assistir esse vídeo e espero vocês nos próximos vídeos. Pô, muito maneiro, muito maneiro, muito maneiro. Cara, esse vídeo, na verdade, o que eu penso é o seguinte, eu vejo que isso tem que ser uma situação que a gente tem que inspirar aqui até para nós brasileiros. Se a gente não conhecer nosso passado, vai ser difícil a gente lidar com o nosso futuro. Então, fica a dica, rapaziada. Muito bom o vídeo.